21 июля на одном из интернет-ресурсов появилась информация о том, что кондуктор и водитель 21 маршрута довели ребенка до истерики, и у него не выдержал мочевой пузырь. Публикация получила резонанс. Свидетель инцидента говорит, водитель заставил ребенка убирать за собой и обращался с ним крайне грубо. Ребёнок подходит и начинает ну, коленки, и рюкзачком прижимается впереди, и говорит, да, остановите, да. Да, остановите, пожалуйста, что ты себе И просто не я на сцене, -мо, он обоссал. И все-таки водитель его дотянул до да, исполкома. А дитя хотело выбежать. И он ему говорит, вытирай, куда ты пошел, вытирай за собой, убирай за собой. И дает ему тряпку кидает. Но дитя, конечно, вытирает, извините, там про, ну, про, ну про прощения, так что не удобно. Но вытирает водитель еще там, вытри за собой, там указывает, где вытереть. И все растерялось, и тряпку ему возвращает, так заберите, он не твоя тряпка, забери ее на улицу. Узнав о происшествии, в отделе транспорта оперативно установили номер автобуса и водителя, который был за рулем. В мэрии было созвано экстренное совещание, на которое вызвали перевозчика и водителя. На встрече с заместителем городского головы Станиславом Лимарчуком он поведал свою версию произошедшего. Не доезжая космоса, ну где-то Дельмар, почти до космоса, доезжаю, подходит ко мне мать, Остановите, я выйду. Я говорю, тут невозможно, говорю, смотри, тут два ряда машины, моя еле проходит, говорю, я не могу тут остановиться. Говорю, никак я не остановлюсь, сейчас проедем перекресток, я тебе остановлю. Он не сказал мне, что там писать он хочет, ничего. Я проезжаю перекресток, только приехал вот этот проспект, сразу повернул, останавливался, вижу лужа. Он мне, ой, извините, что мне делать, я уписался. Говорю, на, накрой тряпкой, он тряпкой накрыл, я не знаю, и вышел, извините, еще раз и пошел. Заместители городского головы Станислав Лемарчук да. и Юлия Дойнова считают да. такое поведение взрослых людей по отношению к ребенку недопустимым. Экипаж маршрутного такси мог решить проблему без шумихи и с наименьшим стрессом для ребенка. К вам автобус сел, несовершеннолетний ребенок, без мамы, без папы сам. Вы имеете право перевозить несовершеннолетних детей. Да я раз, его не видел раз вы его запустили и кондуктор на это закрыл глаза, раз ребенок находился без родителей, то вы несете ответственность за все, что с ним происходит. Нарушены функциональные обязанности как водителям, mm -hmm. так и кондукторам. Я прошу разобрать у себя на автопредприятии, вынести взыскание, провести профилактику с разъяснением тех нарушений, которые сделаны, направим всем автоперевозчикам. Для разбора этот случай порядок поведения персонала во время перевозки автоперевозок. Станислав Лимарчук после совещания также встретился с женщиной, которая была свидетелем происходящего. Она утверждает, водитель и кондуктор вели себя с ребенком по-хамски. Причем, по ее утверждению, подобное отношение к пассажирам он проявлял неоднократно. Перевозчик Светлана Амельчук, с которой у водителя подписан трудовой договор, также поражена произошедшим. Говорит, действия сотрудников не оправдывает и проведет инструктаж со всеми работниками ее маршрута, чтобы не допускать подобное впредь. Участники происшествия также будут наказаны. Кондуктора намерены уволить, водителя ожидает взыскание. От своего имени я приношу извинения за такое неподобающий инцидент. То есть ну, сказать нечего. Я сама ошарашена, потому что все мы, мамы, бабушки, дедушки, это может случиться с каждым, со своей стороны я приму максимум усилий, чтобы ни в коем случае такое не, не, по не повторялось. В то же время до сих пор неизвестна личность пострадавшего мальчика. По данному факту в Бердянский отдел полиции заявление не поступало, ни как от потерпевшей стороны, ни так как от свидетелей. Но в связи с э, публикацией в средствах массовой информации начато производство проверки. По данному факту еще в данный момент будем устанавливать свидетелей очевидцев. После выяснения всех обстоятельств можно будет говорить о наличии либо о отсутствии в действиях водителя, либо кондуктора состава какого-либо правонарушения. Ну, в принципе, на данном момент я могу сказать, что там, если и было нарушение, так это было нарушение правил перевозки. А его коллега, начальник службы по делам детей из полкома Яна Вареник, уверена, действия кондуктора и водителя в данной ситуации могли нанести ребенку серьезную психологическую травму. И еще неизвестно, каким образом она отразится на нем в будущем. Это мальчик подросткового возраста, который мало того, что он уписился, и это все увидели, его еще и унизили при этом. Кто даст гарантию, что ему не сломали психику уже? что ее не сломали, ему на будущее, как он будет себя чувствовать, как мужчина взрослый. Это психологические травмы детства, они могут быть уже потом необратимы во взрослом возрасте. Ввиду резонансности события на следующей неделе будет проведена встреча со всеми перевозчиками города, сообщил заместитель городского головы Станислав Лемарчук. По его словам, беседа будет профилактической, но с предупреждением, чтобы в погоне за прибылью перевозчики не забывали о людях. Есть начали его, от Александр Иванович, доносить до автоперевозчиков, это установка видеорегистратора. Но ну, видеорегистратор не на дорогу установленный, дорожную обстановку, а внутрь салона. Дабы исключить вот, в случае именно вот такого плана: чтобы можно было оперативно и более точно разобраться в ситуации. Спустя час после встречи в исполкоме история получила продолжение. Покинув мэрию, водитель вышел на маршрут и подвергся самосуду. Когда журналисты прибыли на место происшествия, водитель находился в автобусе. Мужчину трясло, и он не мог говорить. По словам очевидцев, на конечной остановке ЖД вокзал движение его автобуса перекрыл легковой автомобиль. Из него вышла группа людей и напала на водителя маршрутки. Один из свидетелей нападения согласился, согласился рассказать нам об этом при условии, что мы не покажем его лицо. Видел краем глаза, как бы стоят машины, как бы ехали. Его перекрыла машина, зашли молодые люди, вытащили его на улицу, поставили до колени, немножко подбили. Били? Немножко. На месте происшествия находились скандально известные бердянские участники очередного политического проекта Виталий Олешко, Иван Зуев и ряд других. Присутствующие не скрывали, что именно они довели водителя до такого состояния. Правда, по их словам, мужчину никто не бил. По их версии, водителя облили водой и потребовали написать заявление на увольнение. Позже участники нападения выложили видео инцидента в YouTube. Правда, момент, когда водителя выталкивают из салона машины, порезан и смонтирован. Видимо, именно в этих вырезанных частях и были моменты нанесения ударов. Кроме вот для Вы хотите, чтобы такие уроды возили детей? Давай рассказывай. Сиди, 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 блядь, сука. Сиди. А сейчас ногу сломают. Ты не Подошел к этому кондуктору, не не дожидаясь кареты скорой помощи, пострадавшего водителя доставили в приемное отделение городской больницы.

на приемный покой доставлен мужчина с телесными повреждениями. Ему оказана была помощь, он осмотрен врачами. На момент поступления состояние оценивалось средней тяжести. Как нам стало известно, водитель госпитализирован в травматологическое отделение с подозрением на черепно-мозговую травму. Состояние оценивается как средней степени тяжести. По информации пресс-офицера Бердянского отдела полиции Игоря Горецкого, сейчас собирается информация по факту избиения водителя маршрутки и проводится расследование. Расследование действий самого водителя ведет и криминальная полиция. Полиция по делам детей. В данной ситуации удивляет равнодушие взрослых пассажиров автобуса, которые не вступились за ребенка. Хотя наш опрос на улицах города показал обратное. На словах детей, попавших в сложную ситуацию, готовы защитить все. у нас была такая вчера ситуация. Вот маленький ребенок плакал, у нее истерика была. Потому что мама начала нервничать, она начала ее кидать, дергать стиховать на нее, ну то есть реакция мама, она уже устала, потому что ребенок реально минус 40 орал просто вот. То находили какие-то компромиссы, чтобы успокоить маму, ребенка успокоить и как-то все наладить. Почему буду я проходить мимо, если обижают ребенка? Ну как, подойду, конечно. Буду защищать ребенка, буду защищать.